Всем привет, друзья! Деревенские дела, канал. Сегодня мы разжигаем костер. Решили пожарить шашлычок. Шутит он. Шашлычок жарить мы не будем. Но решили мы вот сейчас костер, нам надо диван сжечь. Ветки все в инее, 20 градусов мороза у нас. Здесь вот такая, смотрите, местность красивая. На природке мы. Смотрите, какой лес тут. Такой участок у человека. Хороший. Вообще опиливаем сад. А вообще, да, опиливаем. Вот деревья, сад. И тут вот все. Сжигаем мы это. Не было у нас сегодня бензина с собой. Еле разожгли мы сначала вот эти ветки. Но потихонечку мелкие собирали сушняк и по толстыми жгли. И толстые разгорелись, когда уже, теперь все, его не остановишь уже, этот костер. Теперь остается только подкладывать и все, что обгорает с боков. Да, и еще мы хотели диван сегодня пожечь. Сейчас мы диван, когда будем кидать, мы вам покажем тоже. Итак, друзья, смотрите, вот мы кинули диван. Старый, советский. Сейчас посмотрим, какое пламя будет сильное. Вот, друзья. Вот это вот уже получается пионерский костер из советского дивана. Смотрите, какое пламя. Вот это уже интересно. Говорю, это пионерский костер уже получается. Это не веточки мокрые горят. Вот так вот горит советская мебель, друзья. Сегодня у нас будет видео, в котором мы будем опиливать грушу. Она нам мешает с лестницы. А мешает она нам тем, что может зацепиться за провода скоро. И будем мы ее опиливать. Вот такой у нас сучкорез есть. Сейчас как Санек заведет, начнет опиловку, мы вам все это покажем. Он сначала мелочевку опиливает.
А теперь надо наверх залазить, да, Сань? Это у нас груша, да? Это груша? Старая груша, друзья. Ну тут так мы посмотрели, тут вообще надо весь участок опиливать. Тут она уже все запущено. И груш на таких деревьях уже, наверное, не увидишь. Сейчас Санек устанавливает лестницу, чтобы ему удобно было и чтобы на него ветка не завалилась. Хорошие сейчас пилы делают, хоть они и китайские, но они хороши тем, что они легкие. Не то, что раньше были Дружба, Урал, которые неподъемные вообще. А это вот он смело одной рукой держит и занимается своим делом. Я немножко отойду. Неудобно ему. И вот, друзья, вы видите, как уже провода у нас освободились. Вот такое у нас сегодня видео получилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!